Финтех-группа компаний IDF Евразия предоставляет услуги в сфере альтернативного кредитования и управления просроченной задолженностью, обслуживая более чем 15 миллионов клиентов. В основе бизнеса Big Data, искусственный интеллект и собственная IT-разработка. Операционные компании группы MoneyMan, лидер рынка МФО по активному портфелю, и ID Collect, один из лидеров рынка коллекторских агентств по занимаемой доле, крупные эмитенты облигаций в своей отрасли с рейтингами BBB- и BB от Эксперт.РА. В рамках декабрьского облигационного конгресса мы поговорили с Антоном Храпыкиным, руководителем департамента по работе с инвесторами. Здравствуйте, Антон. Здравствуйте. Мы рады приветствовать вас на юбилейном 20-м конгрессе. И хотелось бы начать нашу беседу с подведения итогов 2022 года. В этом году не было практически ни одного сектора экономики, в котором бы не произошли какие-то изменения, перетрубации. Как этот непростой год отразился на деятельности вашей компании? Как вы адаптировались под новые условия? Спасибо, что пригласили на главное мероприятие в этом году. Могу отметить, что такое большое количество участников, и мне кажется, это является таким большим показателем стабильности финансового сектора, большого количества, из-за того, что есть большое количество участников на этом мероприятии. Отвечая на ваш вопрос касаемо наших компаний, важно отметить, что бизнес-модель наших компаний устойчива к любым внешним изменениям. Поэтому для нас и для нашей компании, команды, не понадобилось каких-то радикальных вносить изменений в нашу бизнес-модель или проводить трансформацию. Скорее, в 2022 году у нас был фокус на изменение, наверное, наших планов немного темпов роста. Их нам пришлось скорректировать. И я бы сказал, что главной целью 2022 года это было показать результаты не хуже, чем были результаты в 2021 году. И могу точно сказать, что мы эту цель выполнили. А какие тренды и вызовы на 2023 год вы можете выделить в целом по рынку? В чем вы считаете будет ваше конкурентное преимущество? Хороший вопрос. Я думаю, что главное вызовом для любого эмитента это будет создать значительный рост его бизнеса в условиях полной неопределенности в 2023 году. И вот это будет настоящий вызов. Касаемо наших конкурентных преимуществ, я думаю, это вот как раз стабильная бизнес-модель, которая позволяет нам устойчиво зарабатывать и расти как в позитивные фазы рынка, так и в периоды неопределенности или негативные в том числе. Мы с вами встречаемся во время проведения 20-го юбилейного Российского облигационного конгресса. В прошлом году ваша компания получила награду за лучшую сделку по размещению высокодоходных облигаций в финансовом секторе. А есть ли особые достижения, которые вы могли бы отметить в уходящем 2022 году? Да, есть. Я бы отметил, что одна из наших компаний, это ID Collect, у нее в этом году дебют в подтверждении своей кредитоспособности. Мы в этом году получили рейтинг 2B от Эксперт.РА. И, на мой взгляд, это является блестящим результатом для компании, которая на рынке существует меньше 5 лет и при этом развивается в такие сложные времена. Если говорить о ваших инвесторах в частности и в целом по сегменту ВДО, какие наблюдаются настроения, ожидаете ли вы каких-либо перемен с точки зрения привлечения фондирования? Рынок меняется в сторону рынка покупателя. Эмитентов будет более высокая конкуренция за клиента, то есть в данном случае за инвестора, что в свою очередь будет стимулировать всех эмитентов, повышать свое качество кредитоспособности, свою открытость для инвесторов, для того, чтобы завоевать инвестора. И мы в этом смысле готовы показать, что мы одни из лучших. Спасибо, Антон, за интересную беседу, особенно в части рассказа о сегменте высокодоходных облигаций. Желаем успехов в наступающем 2023. Спасибо вам за интересные, точные вопросы. Я уверен, что мы в следующем году с вами встретимся в этом же месте, на этом же главном мероприятии и обсудим итоги, результаты 2023 года, которые, я уверен, должны быть намного лучше 2022. Спасибо за интервью. Thank you.